Вы смотрите, что сегодня делается. Ай, красота. Позалепляло кровом снегом. Уже сегодня последний, говорится, снегопад в этом году. Кто его знает, возьму, сниму на память, на всякий случай. Снег мокрый, да? Но валит капитально. Баба снеговая, отлично получилось бы. Можно было бы слепить. Завтра может быть плюсовая температура уже. Вот так погода может поменяться конкретно. Посмотреть, собаку там не заметаю. Наверное, собаку замело. Ветер как раз на вход ему. Топик. Не, нормально. Отлично, да? Топик. Все там. Собака молодый. Второй раз в жизни снег видит. Сам в шоке, да? Песик. Песик. Не бойся, иди. Хороший топик, хороший. Да. Такий снег у нас. Такие зимы у нас. Юже заметая, да? Топа, покажи, как ты прыгаешь хорошо, да? Топ. Иди сюда, на. Покажи. Прыгай. Прыжок. Топ, иди сюда. Прыжок. Ой, давай. Иди сюда. Прыгай, давай. Опа. Ну прыгай. Топа. Давай. Не хочет. Лентяй ты. Секунд. И ветрюган сегодня бешеный. Все кругом в снегу. Температура +1. О, походу мороза не видать. Ёлки-палки. Мой поднавес весь в снегу. Мотоцикл тоже жадница, короче. А глубина уже такая порядочная. Нанизу он. Мокрота. В общем, у нас после дождя сразу заметая. Вот так-то. Там кочегарим. В доме тепло. И слава богу, лишь бы свет не выключили. Насос остановится. В общем, вот так. Порадовался, замерз. Пошли домой.